Знаете ли вы, что собаки могут стучать зубами, как будто им холодно, даже в жаркий летний день? Этот загадочный звук, похожий на работу маленького телеграфа, может вызвать недоумение и даже беспокойство у владельцев. Сегодня мы погрузимся в увлекательный мир собачьей коммуникации и выясним, почему наши четвероногие друзья иногда превращаются в маленькие стучащие машинки, и что они пытаются нам сказать этим необычным поведением. Ведь каждый владелец хочет понимать своего питомца, а стук зубов – один из тех сигналов, которые часто остаются без должного внимания и интерпретации. Стук зубов у собак – это не просто забавная особенность, а целый язык, который может рассказать нам о физическом и эмоциональном состоянии питомца. Понимание этих сигналов поможет вам стать лучшим другом для вашего пушистого компаньона и вовремя заметить признаки дискомфорта или болезни. Собаки не могут рассказать нам о своих чувствах словами, поэтому они используют язык тела, звуки и различные поведенческие проявления, в том числе и этот необычный стук, чтобы сообщить нам о своем состоянии. Начнем с самой распространенной и очевидной причины стука зубов – переохлаждения. Как и люди, собаки могут дрожать, когда им холодно, и эта дрожь часто сопровождается стуком зубов. Особенно это заметно у мелких пород с коротким шерстным покровом, таких как чихуахуа, той-терьеры или итальянские грейхаунды. Их тонкие тела быстрее теряют тепло, а терморегуляция работает не так эффективно, как у более крупных собратьев. Вспомните, как трясутся эти маленькие создания даже при незначительном понижении температуры. Это естественный механизм согревания, при котором мышцы быстро сокращаются и расслабляются, генерируя тепло. Интересный факт. Температура тела здоровой собаки составляет от 38 до 39 градусов Цельсия, что выше, чем у человека. Поэтому то, что нам кажется комфортной температурой, для собаки может быть прохладно. Если вы заметили, что ваш питомец стучит зубами в помещении, возможно, стоит повысить температуру или предложить ему теплое место для отдыха. Многие владельцы не учитывают эту особенность и удивляются, почему их собака ищет самое теплое место в доме даже в относительно теплую погоду. Теперь вы знаете ответ. А задумывались ли вы когда-нибудь, что стук зубов может быть признаком сильного возбуждения или предвкушения? Представьте, вы достаете поводок для прогулки или любимое лакомство, и ваш пес не только виляет хвостом, но и начинает стучать зубами. Это похоже на то, как у нас от радости бегут мурашки по коже. Такая реакция особенно характерна для высокоэнергичных пород, таких как бордер-колли, австралийские овчарки или джек-рассел-терьеры. Эмоциональное возбуждение может быть настолько сильным, что собака буквально не может сдержать свое тело от дрожи, которая передается и на челюсти. В мире собак стук зубами может быть своеобразным приветствием или проявлением дружелюбия. Когда собаки встречаются, они могут стучать зубами, слегка приоткрывая и закрывая пасть. Это сигнал «я настроен дружелюбно, давай играть». Такое поведение часто сопровождается другими признаками игривого настроения – поклоном с передними лапами на земле и поднятым задом, виляющим хвостом и расслабленным выражением морды. Это часть сложного ритуала знакомства, который помогает собакам установить контакт и определить намерения друг друга без конфликта. Исследования показывают, что щенки чаще стучат зубами во время игры, чем взрослые собаки. Это может быть частью процесса социализации, когда они учатся общаться с сородичами и устанавливать границы во время игры. Если вы когда-нибудь наблюдали за щенками в помете, возможно, замечали этот забавный звук, сопровождающий их веселую возню. Ученые-этологи предполагают, что таким образом щенки сигнализируют о своих мирных намерениях, чтобы игра не перерастала в настоящую борьбу.
Это своеобразный способ сказать: «Я только играю, не воспринимай мои действия как угрозу». Однако не всегда стук зубов связан с положительными эмоциями. Иногда это может быть признаком страха или тревоги. Представьте ситуацию. Гремит гром, а ваша собака забилась под кровать и стучит зубами. Или вы привели ее в новое место, и она реагирует таким же образом. В этих случаях стук зубов – часть реакции «бей» или «беги», когда организм собаки готовится к потенциальной опасности. Адреналин и другие гормоны стресса, выбрасываемые в кровь, могут вызывать дрожь во всем теле, включая челюсти. Это непроизвольная реакция, которую собака не может контролировать. Как отличить стук зубов от страха от других причин? Обратите внимание на сопутствующие признаки: прижатые уши, опущенный или поджатый хвост, напряженная поза, расширенные зрачки. Если вы заметили эти сигналы вместе со стуком зубов, вероятно, ваш питомец испытывает дискомфорт или страх. В такие моменты важно создать для собаки безопасную обстановку и не принуждать ее к действиям, которые усиливают тревогу. Помните, что страх – это естественная эмоция, и ваша задача как ответственного владельца – помочь собаке справиться с ней, а не усугублять ситуацию. Знаете ли вы, что стук зубов может быть признаком некоторых неврологических проблем у собак? Это менее распространенная, но важная причина, о которой стоит знать. Эпилепсия, дисфункция мозжечка или другие неврологические расстройства могут вызывать непроизвольные движения челюсти, похожие на стук зубов. Если вы заметили, что стук зубов происходит регулярно, без видимой причины, сопровождается другими необычными симптомами или изменениями в поведении, обязательно проконсультируйтесь с ветеринарным врачом. Раннее выявление неврологических проблем может значительно улучшить прогноз и качество жизни вашего питомца. Интересно, что у некоторых пород собак стук зубами может быть связан с генетической предрасположенностью. Например, у доберманов существует состояние, известное как синдром дрожащего добермана или дискинезия добермана, при котором наблюдаются мышечные спазмы и дрожь, включая стук зубов. Это наследственное заболевание, которое требует медицинского вмешательства. Также некоторые миниатюрные породы, такие как йоркширские терьеры и мальтийские балонки, могут иметь генетическую предрасположенность к гипогликемии, низкому уровню сахара в крови, одним из симптомов которой является дрожь и стук зубов. Еще одна причина, по которой собаки могут стучать зубами, это боль или дискомфорт в ротовой полости. Проблемы с зубами, воспаление десен, инородные предметы, застрявшие между зубами, или травмы могут вызывать такую реакцию. В этом случае стук зубов часто сопровождается другими признаками: повышенным слюноотделением, неприятным запахом изо рта, потерей аппетита или трудностями при приеме пищи. Собаки могут также тереть морду лапами или об пол, пытаясь облегчить дискомфорт. Если вы подозреваете, что причина стука зубов связана с проблемами в ротовой полости, обязательно покажите питомца ветеринару для осмотра и лечения. А вы знали, что стук зубов может быть признаком отравления или реакции на определенные лекарства? Некоторые токсины и медикаменты могут вызывать мышечные спазмы, включая спазмы челюстных мышц. Если стук зубов появился после приема нового лекарства, или вы подозреваете, что собака могла что-то проглотить, немедленно обратитесь к ветеринару. Отравление может быть опасным для жизни, и быстрая реакция в таких случаях крайне важна. Помните, что многие обычные для человека продукты и растения могут быть токсичными для собак, поэтому всегда держите потенциально опасные вещества в недоступном для питомца месте.
Одно из самых удивительных объяснений стука зубов – это так называемое щелканье зубами при охоте или высоком уровне концентрации. Некоторые охотничьи породы, такие как пойнтеры или сеттеры, могут стучать зубами, когда замечают потенциальную добычу. Это часть их охотничьего инстинкта, своеобразный способ выразить возбуждение и готовность к действию. Даже если ваша собака никогда не охотилась, она может проявлять это поведение, увидев белку в парке или птицу на подоконнике. Это напоминание о том, что даже самые одомашненные собаки сохраняют многие инстинкты своих диких предков. Гормональные изменения также могут быть причиной стука зубов у собак. Например, у сук во время течки или ложной беременности иногда наблюдается такое поведение. У кобелей гормональные всплески могут произойти при встрече с самкой в течке. В обоих случаях стук зубов является частью комплексной реакции организма на изменения гормонального фона. Если ваша собака не стерилизована, вы можете заметить периодические изменения в ее поведении, связанные с репродуктивным циклом, включая и этот необычный симптом. Стресс и тревожность – еще одни распространенные причины стука зубов у собак. Разлука с хозяином, переезд в новый дом, появление нового члена семьи или питомца, изменение распорядка дня – все это может вызвать у собаки сильный стресс, проявляющийся в том числе и стуком зубов. Собаки, страдающие от тревожности разлуки, могут начать стучать зубами, когда понимают, что хозяин собирается уходить. В таких случаях может помочь постепенное приучение собаки к новым обстоятельствам, создание безопасной рутины и, в некоторых случаях, консультация с ветеринарным поведенческим специалистом. Что делать, если вы заметили, что ваша собака стучит зубами? Прежде всего, оцените ситуацию и контекст. Если это происходит в холодную погоду, обеспечьте питомцу тепло. Предложите одеяло, включите обогреватель или наденьте специальную одежду для собак. Если стук зубов сопровождается признаками страха, создайте спокойную обстановку и не заставляйте собаку сталкиваться с пугающим фактором. Постепенная десенсибилизация может помочь собаке преодолеть страхи, но этот процесс требует терпения и правильного подхода. Регулярные осмотры у ветеринара помогут исключить медицинские причины стука зубов. Особенно важно следить за здоровьем зубов и десен вашего питомца, ведь проблемы с ротовой полостью – одна из распространенных причин дискомфорта у собак. Профессиональная чистка зубов и домашний уход за ротовой полостью должны стать частью рутины каждого ответственного владельца. Не забывайте, что профилактика всегда лучше и дешевле лечения, поэтому регулярные осмотры и своевременная вакцинация – это инвестиция в здоровье и долголетие вашего четвероногого друга. Интересно отметить, что некоторые собаки могут стучать зубами во сне. Это может быть связано с активностью мозга во время фазы быстрого сна, когда собаки часто видят сны. Если ваш питомец иногда стучит зубами во сне, но в остальном выглядит здоровым и счастливым, скорее всего, беспокоиться ни о чем. Однако, если это происходит часто или сопровождается другими необычными симптомами, лучше проконсультироваться с ветеринаром, чтобы исключить неврологические проблемы. Обратите внимание, что стук зубов может различаться по интенсивности, частоте и продолжительности в зависимости от причины. Например, стук зубов от холода обычно равномерный и может продолжаться, пока собака не согреется. Стук зубов от возбуждения часто кратковременный и может прекращаться и возобновляться. Стук зубов, связанный с неврологическими проблемами, может быть нерегулярным и сопровождаться другими признаками, такими как нарушение координации или изменения в поведении. Внимательное наблюдение за этими нюансами поможет вам лучше понять, что происходит с вашим питомцем.
Подводя итоги, стук зубов у собак может быть вызван множеством причин, от простого переохлаждения до серьезных медицинских проблем, от радостного возбуждения до сильного страха. Ключ к пониманию вашего питомца – внимательное наблюдение за контекстом и сопутствующими признаками. Чем лучше вы знаете свою собаку, тем легче вам будет интерпретировать ее поведение и реагировать соответствующим образом. Помните, что каждая собака уникальна, и то, что является нормой для одной, может быть признаком проблемы для другой. Доверяйте своей интуиции и не стесняйтесь обращаться за профессиональной помощью, если что-то вызывает у вас беспокойство. А теперь вопрос для обсуждения. Замечали ли вы когда-нибудь, что ваша собака стучит зубами? В каких ситуациях это происходило и как вы реагировали? Поделитесь своими историями в комментариях. Ваш опыт может помочь другим владельцам лучше понять своих питомцев. Возможно, у вас есть свои собственные наблюдения или методы, которые помогли вашей собаке справиться с тревожностью или другими причинами стука зубов. Мы все учимся друг у друга, и ваши знания могут оказаться бесценными для кого-то, кто только начинает свой путь собаковода. Если вам понравилось это видео, и вы узнали что-то новое о собачьем поведении, не забудьте поставить лайк, это поможет распространить полезную информацию среди других любителей собак. Подписывайтесь на канал и включайте уведомления, чтобы не пропустить новые выпуски о загадочном мире наших четвероногих друзей. А если у вас есть друзья или родственники с собаками, обязательно поделитесь с ними этим видео. Возможно, оно поможет им лучше понять своих питомцев. Ведь чем больше людей будут понимать язык собак, тем счастливее будут наши пушистые компаньоны. В следующий раз мы расскажем о еще одном интригующем аспекте собачьего поведения, который вызывает множество вопросов у владельцев. Это будет не менее увлекательно, обещаю. А пока помните, язык наших собак гораздо богаче, чем просто лай и виляние хвостом. Каждый жест, каждый звук – это способ общения с нами. Нужно только научиться слушать и понимать, ведь в этом и заключается настоящая дружба между человеком и собакой. В умении говорить на одном языке, даже если этот язык не состоит из слов. И напоследок не забывайте, что наблюдение за поведением вашей собаки – это не только способ выявить потенциальные проблемы, но и возможность укрепить вашу связь. Чем больше внимания вы уделяете своему питомцу, тем лучше понимаете его потребности и желания. А это, в свою очередь, делает вашу совместную жизнь гармоничнее и счастливее. Так что в следующий раз, когда услышите стук зубов своей собаки, не спешите беспокоиться. Сначала попробуйте понять, что она хочет вам сказать. Возможно, это просто ее способ выразить радость от встречи с вами.